Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу ЯТБ програма у центрі уваги. Сьогодні у нас в гостях Тарас Бурда, керуючий Херсонським відділенням банку національний кредит. І сьогодні ми поговоримо про найактуальніші питання, пов'язані з банками. Тарас Олександрович, перший вопрос к вам такий. В последнее время банки в Україні закриваються десятками. Розкажіть, в чому стоїть проблема і как іншим банкам все-таки удається сохранять за собою устойчивої позиції? должен сразу сказать, что в первую очередь закрываются банки, в которых нечистоплотные собственники. Практически каждый раз, когда собственник умыкает энное количество денег там, в виде там, кредита, в виде, в виде какого-то платежа, в виде там, типа украли, после этого банк уже лихорадит и рассыпается. Уже на втором месте это занятие банками Теми операциями, которые не есть хорошо для государства. Если банк занимается так, помоганием ухода от налогообложения разным юрлицам и физицам, он этим уменьшает поступление, количество поступлений в бюджет. Сейчас с этим ведется борьба, бюджет сейчас не наполнен, не хватает денег в бюджете, и государство борется всеми доступными методами с такими банками, в том числе и путем ликвидации таких банков просто напрямую. То есть честное и ответственное отношение к своему банку – это залог успеха? Да. У вас. да, да. И хотелось бы еще поговорить о депозитах. Ведь всегда считалось, что хранить деньги на депозите – это, в принципе, оптимальный вариант. Но сейчас, в текущей ситуации, хотелось бы узнать, вот как людям не бояться оставлять свои деньги на депозитах, не бояться их безопасности? На сегодня, слава Богу, те банки, которые закрываются, все выплачивают своим вкладчикам средства до 200 тысяч гривен или в валюте в эквиваленте. Поэтому основная масса вкладчиков не страдает от этих закрытий, от этих ликвидаций банков. Они получают свои деньги буквально на второй месяц после начала ликвидации банка. И Сейчас особенно ярко, безопасно, скажем так, безопасно можно ложить деньги по разным банкам, если у вас сумма больше 200 тысяч гривен, которые вы хотите разместить. Их можно ложить по разным банкам и не переживать за то, что они не вернутся. Можно вложить допустим, 1170, чтобы проценты тоже забрать в случае ликвидации банка, и не сильно переживать на сегодня насчет будущего этого банка. Если ковыряться в каждом банке, есть э, информация, допустим, в интернете, и как и хорошая про банки, которые пишут сами банки, так и плохая, которые пишут конкуренты. Клиенты практически никогда про банки ничего не пишут. Это очень редкий случай, когда там, клиенту захотелось потратить времени, там, 20 минут, и написать какой-то комментарий. В основном банки пишут про себя хорошее, а про других плохое. Это читает обыватель и слаживает какое-то мнение. А на самом деле надо меньше переживать, вложить деньги на вклады. На сегодня это безопасно в суммах до 200 тысяч гривен. А какие вообще есть преимущества у банковского депозита? Есть не преимущества, а есть возможность спасти свои деньги. Любая валюта, гривна, доллар, евро, она теряет от инфляции. Теряет очень сильно. И если деньги просто лежат под подушкой, они все равно теряют в весе. За рубежом точно так же дорожает все, как и у нас, в нашей стране. И от этого некуда деваться. Это и есть инфляция, двигатель, двигатель прогресса. Да, это не мои слова. Если деньги лежат под подушкой, они теряют вес. Если они на вкладе, они чаще всего просто отрабатывают инфляцию, которая в это время происходит. Это не заработок. Это просто сохранение того количества денег, которое было у человека. То есть, те люди, которые сейчас имеют свои сбережения на депозитах, они в принципе не страдают от спада экономического в стране. Но они компенсируют инфляцию, которая происходит. Они компенсируют инфляцию, и их деньги на ту сумму, которую они могли купить, там, допустим, пять там, месяцев назад, у них накопились какие-то проценты, теперь она чуть-чуть подорожала, mm -hmm. и они могут купить те же самые вещи через пять месяцев, через три года, через пять лет. Сейчас у нас в обиходе у каждого, наверное, там, от студента до пенсионера, от простого рабочего до бизнесмена есть банковские карты. Расскажите нашим телезрителям о том, как не переживать о безопасности банковских карт. На сегодня, к сожалению, есть банки, в которых просто есть не сильно добросовестные сотрудники, которые используют свой доступ к информации о карточках в своих личных целях, и мы Иногда видим информацию, что там в таком-то таком банке, в таком-то таком банке деньги просто воруются. Но это больше исключение, чем правило. Обеспечить себя от махинаций с карточками, наверное, легче всего с карточкой чиповой. Карточки чиповые на сегодня, все это зарекомендовали на сегодня, очень хорошо. Не было еще ни одного случая подделки чиповой карточки. Ни одного случая махинации с этой карточкой. Еще лет 7 назад мы начали выпуск в Херсоне карточек чиповых и продолжаем это на сегодня. Мы единственное их выпускаем в Херсоне прямо на месте в течение 40 минут. Я этим очень радуюсь, этим даже горжусь, прямо скажем. Ни одного случая махинации, махинации еще не было. Если вы заказываете карточку в любом банке, не обязательно в Банке национальный кредит, Лучше заказывать карточку чиповую. Это вас обеспечит от целых, ну, наверное, целой связки проблем, которые с этим может сопутствовать. То есть имея чиповую карточку, ни о чем можно не переживать. На Нет. сегодня да, на сегодня да. Может измениться там в ближайшем будущем, там через год, через два, что может измениться. На сегодня это так. И хотелось бы еще поговорить о таком явлении, как онлайн-банкинг, потому что вот эта услуга клиент-банк, она сейчас предоставляет огромные возможности для человека. Расскажите подробнее об этом. В чем преимущество, возможно, какие-то опасности? Я стараюсь обеспечить сервис для своих клиентов. Высаживаю в ряд несколько кассиров. Несколько операционистов высаживаю в ряд, чтобы не отслуживать людей. Приходят в банк больше те, которые, которым просто нравится ходить в банк, которым не очень, которые не очень доверяют электронным системам платежей. Те, которые хотят что еще спросить в это время, во время обслуживания. Если посмотреть с точки зрения практичной, то на сегодня самый простой, самый такой приятный вариант – это обслуживать, обслуживаться в банке по клиент-банку. Это не карточка пластиковая, это ваш просто счет, Счет вашего там, физлица или юрлица да, находится в банке, и вы с этого счета проплачиваете э, по тем необходимым платежам, которые вам необходимо платить. Там, коммунальные платежи, свет, вода. Это все вы можете сделать из дому, не выходя, там, не вставая там, буквально с кровати, да, с, там, с айпада, там или даже с телефона, в конце концов, с куда смартфона. Это можно сделать. Был бы какой-то интернет минимальный, доступный. И вы оплачиваете свои платежи совершенно спокойно вы не выставляете в интернете никаких там, паролей, там, не пользуетесь никакими такими сайтами, которые могут срисовать ваши там, секреты. И это безопасный вид платежа на сегодня, скажем так, из кровати. Да? Это безопаснее, а чем карточка пластиковая. И какая сейчас ситуация с кредитами? Это же вопрос, который, я думаю, волнует многих телезрителей. Кредиты по чуть-чуть банки дают. Это на сегодня не огромные суммы. Это суммы мелкие, чаще всего это потреб кредиты. Это некоторые банки дают овердрафты, некоторые банки еще какие-то продукты выдумывают. Меняются ставки часто в банках, там говорить о каких-то банках я не буду, скажу за свой банк, за банк национальный кредит. На сегодня для физлиц, vip клиентов которые берут карточки и лимиты, под 40% годовых, но это включает в себя все, нет больше комиссии там, за снятие, там, за поддержание, за обслуживание, за удержание, там, за, за все остальные вещи. И это 32% годовых по овердрафтам для юридических лиц. Также присутствуют программы зарубежных партнеров, программы немецких фондов, там еще другие программы присутствуют, для производителей присутствуют программы. Но это все не выглядит в 100 миллионных выражениях, это кредиты там, 500 тысяч, миллион гривен, там, полтора миллиона гривен. Это все небольшие кредиты, которые на сегодня мы имеем возможность выдавать, выдаем. Стараемся помогают все равно даже в этих условиях предпринимателям. И рад, когда получается. Спасибо вам большое за интересную беседу. В студии телеканала ЯТБ была программа «В центре уваги» и сегодня мы спілкувалися с Тарасом Бурдою, керующим херсонским отделением банку «Национальный кредит».